Всем привет, с вами Влад или Мистер Голди. Сегодня я покажу вам, как сделать автоматический камин. Многие, наверное, смотрели механические дома всякие. Вот, и у них, был такой вот автоматический камин. Нажимают, и у них вот так зажигается. Его очень-очень легко сделать. Берем вот такую вот арочку, делаем. Вот. Сюда рычаг. Вот так вот копаем здесь ямку. Раз, два, три блока. Ну, до бедрока, если вы в плоском мире. Ставим вот здесь вот блок. Любой. У меня это будет камень. Так. Ставим сюда вот не адский камень, а липкий поршень. Вверх. На него адский камень. Так, проводим редстоун. Здесь вот ломаем. Вот. И ведем вот его отсюда. Вот так вот отступаем. Ведем его вот тут вот сюда вот вставим повторитель. И ведем его вот так вот. Можно вот так вот сделать, чтобы к повторителю все у нас шло. Так. Нет. Все-таки сделаем вот так, как я изначально делал. Так, ставим вот сюда вот блок любой. Нигде рычаг переставляем на повторитель, нечаянно поставил. На этот блок, на этот вот блок ставим раздатчик. Ломаем под ним блок. Сейчас я поставлю день. Вот. Набиваем раздатчик огненными шарами. Набиваем его шарами. Еще один. Вот так. Так. Не раздатчик, а камень. Вот так. Вот. Прям вот сюда, на этот камень ставим камень. Не боимся. Ничего не будет. Все будет загораться. И ставим вот такой вот заборчик. Я поставлю для красоты. И зажигаем. Вот. Как видим, у нас все горит. Все работает. Выключить даже можем. Стойте, а если попробую я вот так вот провести. У меня будет гореть. Как там я провел как-то. Ой, так, а вот так. Да, тоже вот так будет гореть. Вот и все. Всем пока. Подписывайтесь на канал. С вами был Мистер Голди. До новых встреч.